учебный год с новыми проблемами. Директора сельских школ и местные чиновники ломают головы. За что кормить детей? Где брать учебники? И за чей счет заправлять школьные автобусы? Теперь это официально их проблема. На волне реформ государство переложило половину расходов за обучение школьников на областные бюджеты. Директора школ уже вынуждены обивать пороги местных бизнесменов и просить денег. Мы написали листа на сельскую голову, где предприемцы платит 18 тысяч на подручники. Допомогу. Это 50%. Но спонсоры есть не везде. Поэтому платить за все придется, скорее всего, родителям. Верховная Рада приняла закон, согласно которому половина стоимости учебников Будіть оплачуватися із госбюджету. Підручники для 4-х і 7-х класів ми маємо трошки затримку цих підручників для 4-х і сьомих. Ця затримка пов'язана з тим, що всі кошти на друг і поширення цих підручників, тобто для того, щоб вони були безплатними для всіх українських сіми, ми знайшли тільки в серпні місяці. Половину коштів дає державний бюджет, і половину коштів дають область. У государства, как всегда, нет денег. Но учебники нужны уже сегодня. Для местных бюджетов вторая половина денег, а это 180 миллионов гривен, может оказаться неподъемной суммой. В многих селах вообще нет бюджету своего. Бюджета. Там есть районный бюджет. Вот З районного бюджета идут эти кошти. Но если район маленький, и там много таких сил, то у них тоже немає кошти. Неужто главным спонсором обучения украинских школьников будут их родители? Министр образования Сергей Квит уверяет, это исключено. Никто не имеет права вымогать от родителей в школах деньги за подручники. То есть все подручники есть, а все подручники будут бесплатными. И для четвертых, и восьмых, и седьмых классов они немного затребуются, но они скоро будут, потому что они друг у Да и в школах на камеру отрицают тот факт, что родители уже давно сами докупают учебники. Нет-нет-нет-нет, не. у нас никакой хапки. Поки нам обещают, перушники в жовтне месте будут надрукованы. Но на деле оказалось по-другому. Родители уже покупают учебники, утвержденные в этом году Министерством образования. Хотя продавать их, пока они не напечатаны за государственный счет, запрещено. Экономить в Кабмине решили еще и на школьных автобусах. Если с учебниками половину оплачивает государство, то автобусы это уже. Полностью головная боль областного уровня. Зараз у проєкті закону повертаються норми попередні, коли місцева влада зобов'язана забезпечувати пільговий проїзд. І гарячі харчування усіх учнів, а не лише дітей з малозабезпечених родин, дітей з особливими освітніми потребами, ну, одним словом, пільговиків. В школах підтверждають, що діти за проїзд не платять. Возять автобусом до школи безкоштовно. Абсолютно, безкоштовно так. Но водитель школьного автобуса считает деньги по 2 гривны. Или в школах запрещено признавать на камеру проблемы? Учебники и школьный транспорт – далеко не все нынешние проблемы среднего образования. Учебный год уже две недели как начался. А в Кабмине все еще не решен вопрос, кто же будет платить за питание детей. Я сейчас не имею полной информации, потому что я должен сказать области. А значит, платить за это, скорее всего, будут опять же родители школьников. Тем более министр образования считает, что обеды в школах за счет государства и вовсе нужно отменить. Моя пропозиция была, что мы должны это потому что ты або, або совсем другие, то есть намного увеличить эту сумму. По логике Кабмина, лучше вообще не давать, чем давать мало. Тому що та сума, яка була, вона змушувала закуповувати неякісні соки і неякісні продукти. І я цю позицію свою озвучував. Після цього я знаю, що була реакція багатьох дуже областей, які доплатили належні суми, щоб шкодарів харчувати. Єстественно, у міністрів реформаторів проблем з недоїданням нет. В столови кабміна за 30 гривень можна взяти повноценний обід із трьох блюд. А экономия на транспорте для детей. Министры катаются на лучших экземплярах мирового автопрома, а сам министр образования ездит на работу на вот таком вот внедорожнике. Хотя Сергей Квит, конечно же, утверждает, что машина не его. Мы пользуемся послугами Национального транспортного университета. он нам помогает просто. Перед камерами правители изо всех сил пытаются доказать, что работают на благо народа. И даже якобы жертвуют своими зарплатами, лишь бы детям хватило. Щойно принято решение за рахунок скорочения витрат на парламент и а на кабинет министров Украины выделить 180 миллионов гривен на предбанья подручников для наших детей. С нехваткой денег для школьников у правительства всегда были проблемы. Многие родители уже давно сами докупают учебники, сами ежегодно создают деньги на ремонт школы и добровольные взносы на помощь учителям. У нас в прошлом году это, это было тысячу гривен. В других классах это было 800, 700, то есть как в месяц, да? в месяц, да. То есть и фонд, фонд школы 4000 гривен, как и в принципе в любых других школах. А в этот раз, видимо, власть имущие решили снять с себя всю ответственность перегрузив проблему недофинансирования школ на плечи областных бюджетов. Чтобы прийти к власти, они готовы на все. Предвыборная борьба за избирателя началась, и она без правил. Журналисты секретных материалов покажут, как политики, используя ваших детей, подбираются к вам да так, что вы даже не заметите, как уже завтра проголосуете за нужного кандидата. Сок, печенье, флаги с названиями политической партии – это антураж детского конкурса рисунков. Чтобы принять участие, каждая семья заполнила анкету. На ней тоже логотип партии и имя кандидата в мэры города Львова. Такие приглашения с рекламой детям раздавали прямо в школах. Победителю конкурса организаторы обещают приз, новенький гаджет, На грамоте, кстати, тоже логотип партии. Но маленькая победительница не обратила внимания на имя благодетеля. Я Ведь такое мероприятие рассчитано прежде всего на родителей. Потому что дети сами не придут на награждение. скорее всего, они придут с группой поддержки. Группа поддержки – это батьки, найближчі родичі. И действительно, взрослые хорошо запомнили, кто организатор. Громадянская позиция, да? Более того, пиар подействовал. Будут голосовать за политика. Не дает, не дает. Причем настолько рады, что не считают это рекламой. Но не, такие конкурсы я не Но не все. Про с так -то я предводу. А вот кандидат мэра Львова уверен, этот конкурс не пиар. Так, он просто показує свою любов к дітям. Я сьогодні вот особисто отримав море позитиву. І взагалі говорить, здесь не було никакой агітації. Ми сьогодні ні слова організатори не говорили про те, що хтось кудись балотується. Просто сказали про організаторів. Тобто, я не вважаю, що це політична реклама. Тобто, Ви знаєте, я не вважаю в тому нічого поганого. Ну, комітет ізбирателі України називають похожеї акції подкупа. Виборцями є тільки батьки, і це. Е... как бы, можно сказать, не питку. Еще одна возможность пропиариться перед выборами – 1 сентября. На торжественных собраниях политики произносят речь, а дети в это время падают в обморок. Именно так случилось в одной из львовских школ. Это фото свидетелей. Заместитель директора школы объясняет, нет повода для скандала, ведь потеряли сознание только двое детей. Такое, мол, часто случается на праздниках. Хлопчики, девчонки, это какой-то класс 6 седьмой, где-то вот такие окна, знаете, подлитковый. Среди выступавших действующий депутат городского совета Андрей Рикота. Я, как депутат, представник округу, несу ответственность перед жителями и представляю их интересы в городской раде. Поэтому, конечно, что я должен быть в контакте с людьми. Руководство школы уверяет, пригласили депутата, ведь он не первый год помогает школе. Я не могу считать, что це була політична промова. Побажав дітям, що вони як українці, як патріоти, що їхні завдання є вчитися і все. Психологи утверждают, чтобы воздействовать на людей, политику не обязательно давать громкие обещания. Он показывает это свои же. семейные ценности, и этого достаточно. Для людей, которые имеют семейные ценности, это будет важнее, чем там будь-який другой способ агитации. Категория людей, которые имеют ценности семейные, это всего одна четверта. Политик может не только выступить, но и подарками задобрить, а потом получить публичную благодарность. Именно такой видеоролик сняла школа для народного депутата Богдана Дубневича. За то, что он... Заменим нам на тепли Сейчас. Дети благодарили хором. И в вышитых рубашках во дворе читали стихи. За наше оновлене подверя мы вдячны народному депутату Украины Богдану Дубневичу. Этот урок уже успел стать скандальным и в сети, и в средствах массовой информации. Но народный депутат не остановился и сейчас дали школьникам фотоальбомы со своим именем. В такому випадку конкретного політика підтримує сам вчитель або директор, що вже суперечить етиці. діти це чутлива категорія, і вчитель це перша людина, яка має бути аполітична. Журналисты секретных материалов проверят, легко ли договориться с руководством школы о политическом сотрудничестве. Представляемся помощником вымышленного кандидата в депутаты от вымышленной партии. Воля и свобода, Ну, людина неведома, и мы сейчас этим занимаемся, что ее, власне, популяризуем. Разреху, да, ну я говорю отверто, и так, как есть. Сначала предлагаем книги для детей с именем кандидата на обложке. Одразу попереджаю и кажу щитку, что там просто написано, что это Сергей Сердюк. То есть не на всю кладинку, там, а типа с честным а, сердцем, там, Сергей Сердюк. Директор с легкостью соглашается. У ну, не Немає застережек. Но у нас есть еще предложение для рекламы по масштабней. Есть у вас, возможно, потреба, которая есть в школе, что-то отремонтировать, что-то сделать? Конечно, есть. Ведь государство не выделяет достаточно денег на школу. Поэтому директор рад помощи от нашего кандидата. И предлагает нам посадить газон на футбольном поле. Желаемов, грамотно поставят эту дату колоссальный PR-эффект. А Полы. А. Перевороты на прегов. Переворот уже сейчас назрел. Изосеять и изосеять эту траву и правильный. А. Обещает на камеру поблагодарять родителей, а может и дети. Ты где? Да я тебе поможешь-то. Не Вы есть за мои, есть батьки. От, які завжди можуть виступити там десь на камери і сказати, що от пан Сергій нам того то, то. діти будуть мати стадіон, будуть дякувати, але сам відказується розказувати про те, що от є в нас пан Сергій і так далі. Які нам тут має помічня того, подозріває, що це плохо повлияє на його репутацію. Зараз мені щось здається взагалі, якщо таке почати грубо працювати. Э -э то можно еще на себе, на пути людей бы Мы доказали. Договориться с руководством школы о пиаре политика реально. Кандидаты в мэры и депутаты легко могут дарить подарки детям, пиариться на этом, а потом ждать голосов от их родителей.